Что нужно сделать? О чем помолиться нужно? Что? О чем помолиться нужно? О том, что Шава не понимает очень много. А кого, кого мы просим? Бога, Иисуса, Христа. Да. Давай ты теперь скажи. 22, 17, 19. Что нужно сделать с этим? Выучить на Еще. Э, помолиться. помолиться. Только мы будем Чист. Так мы должны все помнить. что Чтобы Бог нам помог mm -hmm. это понять. А почему? Mm -hmm. Потому что Дух Святой это автор, да? Он написал это, и он может объяснить. Mm -hmm. Так. Эль. И Эль? Да. А ну-ка скажи, что у нас было на домашнее задание. Да. Что нужно сделать? Что? что с ним нужно сделать? Аминь. Дима, давай ты.